вами Сенчик с Мото, и сегодня будет обзор на Racer RS 150 Гуай. Итак, из моего тюнинга я снял фару, поставил щиток, снял стопари поворотники. В общем, я его использую как кроссовый мотоцикл. И чуть обклеил наклейками. Ну и немножко защиты перьев. Расскажем об характеристиках. Здесь установлен 161 мотор, 150 кубов на 12 лошадиных сил, а если быть точным 11,8 по ПТС. Одноцилиндровый карбюраторный бак 5 литров, но я в него 7 наливаю, нормально влазит. Коробка передач круговая, через, в общем, засними оператор просто на схему коробки передач. Мотоцикл оснащен электростартером, но так как с завода тут аккумулятор стоит фигня, он не работает. Ну вот я на нем поездил, могу сказать, хороший мотоцикл. Многие снимают обзоры плохие, то что спидометр отключается, он мне не отключился, я его просто снял. А так он работал, пробегу 3500, по-моему, было, и он все работал. Потом, говорят, подножки слабые, но я прыгал на этом мотоцикле, и подножки были нормальные. Цепь только что смазал, колеса 19-16. Но для моего роста он нормальный. Я на нем хорошо сижу. Руль поднял выше стандартного, чтобы в стойке было удобнее ехать. Вот стойка. Вот, чтобы было удобно ехать. Вот. Я еще оснастил этот мотоцикл в фаре светодиодной лампочкой, поэтому он теперь светит ярче. Есть ближний и дальний свет. Сидушка откручивается, не как у моей Судзучки, у прошлого мотоцикла. Сидушка просто отпружинивалась. Рама не цельная. Рама, вот, посмотрите, идет закреплена через двигатель, но вроде прочно. И тут установлены тормоза и спереди, и сзади двухпоршневые суппорта и дисковые тормоза, само собой. Аккумулятор 12 вольт 6,5 ампер. И вот сейчас рассказать про карбюратор. Карбюратор тут установлен Дани, японский. Как там написано, но на самом деле это не так, и это вообще фигня карб. Его, то есть, все меняют, чтобы хорошо ездить. Но, по крайней мере, я езжу, у меня все нормально. Вроде все целое. Едет хорошо. Теперь заведем его. Включается зажигание. И кикстартер, потому что электросломан. Сломан. Аккумулятора нет. Как он заводится, работает. Холодный, сейчас он остыл. Но вот я сейчас не подготовил, он легко завел. Простреливаю. Сейчас, холодный он вообще.
Но в целом мопед хороший. Я его сейчас сам заглушил. Мопед хороший. Есть ПТС-ка. Ну, как бы, наваливать на нем можно. Но. Ну и, в принципе, обзор подошел к концу. Все подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Это первое видео. Всем пока.